Если бы каким-то чудом нам удалось переместиться во времени на 100 лет назад и посмотреть на то, как жили тогда люди, что бы мы увидели? 100 лет. Много это или не очень? С одной стороны, целый век. Но, как сказал библейский царь Давид, «Ибо пред очами твоими 1000 лет, как день вчерашний». То есть, как вторил ему апостол Петр, у Господа один день, как 1000 лет, и 1000 лет, как один день. И чтобы понять что-либо из того, что происходит сейчас, или сравнить с тем, что было, наверное, нужно хоть иногда оглянуться назад. Вот и Михаил Васильевич Ломоносов, человек из глубинки, крестьянский сын, который стал выдающимся ученым, сказал: «Народ, не знающий своего прошлого, не имеет будущего». Итак, перенесемся в 20 век и посмотрим на мир глазами человека того времени. Есть и герой подходящий – крестьянин Усть-Сысольского уезда Вологодской губернии Ефимий Петрович Кочев. Родился он в 1867 году в селе Выльгард. Хорошо знал русский и коми-языки. Грамотно писал. Выльгард в нескольких верстах от Усть-Сысольска, и потому наверняка Ефимий ходил пешком вот по этим чистым улицам, на которых не было засилья рекламы и мусора. Красота! И чтобы добраться до центра столицы Коми-края, надо было пройти по улице Трехсвятительской. А вот и Стефановская площадь, на которой стоит белокаменный Стефановский собор. Кто мог тогда среди этой гармонии земного и небесного предположить, что в 1918 году будет уже другая власть, другая жизнь? Собор взорвут, людей будут лишать свободы и загонять в колхозы, а самого Ефимия Петровича в 1937 году расстреляют с формулировкой «враг народа» за то, что пытался сохранить церковь в родном Выльгарде. Репрессии начались с 1918 года, буквально после того, как в наш край пришла, как говорится, советская власть. До этого наш город был очень спокойный, провинциальный. Тут не было никаких особых волнений, ни крестьянских, ни других. И вот событие, которое произошло летом 18 года, взволновало всех жителей, потому что арестовали в это время 8 человек, самых именитых граждан нашего города. Это были земский начальник, председатель мирового суда, те, которые, собственно, управляли нашим краем. Создавали вот школы, открывали, это земство занималось в основном, ну и церковнослужители, и их всех знали. Они были авторитетные очень люди. И я думаю, что вот с этого момента, когда их арестовали, отправили в Котлас и там расстреляли на каком-то заливном лугу, это потрясло всех жителей, потому что они вспоминали уже много позже. Я еще помню, даже 50-е годы у меня мама вспоминала, потому что она тоже в это время жила в Усть-Сысольске, училась в гимназии женской, и вспоминала, что это было такое вот трагическое событие. Вот среди них, я считаю, очень интересная фигура – это Клочкова Стефана Михайловича. Он как миссионер работал, то есть он был из потомственного духовенства нашего края, окончил Вологодскую духовную семинарию, а потом миссионерскую школу и разъезжал по разным уголкам нашего края, где были староверы, так можно сказать. Хотел их, чтобы они перешли в православную веру. Среди них еще были такие интересные люди, как Василий Городецкий. У него тоже все были. Он сам был с Вологды, был тоже земским начальником в одно время. Ну и среди них был еще такой интересной фамилией Леонид Ленин. Он тоже был уроженец Вологодской губернии. Сюда попал уже довольно поздно, в 16-м только году.
то есть прослужил недолго. Ну, как-то вот о себе заявил. Его тоже выбирали и земским начальником, и председателем съезда мировых судей. А когда вот пришла советская власть, арестовали из-за того только, что они все-таки старались как-то объединиться, чтобы помогать друг другу. Они даже писали письмо патриарху, тогда был патриарх Тихон, что вот у нас такое положение, что к власти пришли совершенно некомпетентные люди, что они тут очень плохо обращаются с населением. И вот это, видимо, письмо послужило, может быть, даже, потому что это письмо попало к властям. Ну и всех их, вот 8 человек арестовали и расстреляли. Вот это первое событие, которое я считаю, что значимое было в нашем крае. Ну, тогда уже в 18 году, ведь сразу, как только советская власть установилась в нашем крае, это было ведь в начале только еще 18 года, карательные органы сразу организовали ЧК. Конечно, Ульяновский монастырь пострадал очень, потому что сразу же с 18 года почти всех монахов, не знаю даже по какой причине, арестовали и сослали в Устюг, и там они в тюрьме еще несколько лет находились многие. Ну и вот среди них тоже был Платон Коригов. После того, как Амвросия арестовали, это был настоятель монастыря, он исполнял обязанности монастыря. Ну, потом в скорости его арестовали. И еще Милентий Федюнев, он был казначеем. Тоже был арестован. Ну, потом их в 20-х годах отпустили, тогда еще не так жестоко поступали, хотя тоже ни за что были арестованы все. И они уже, когда монастырь закрылся, естественно, им где-то надо было проживать. Платон Коригов, он обосновался в селе Часово, и там был священником. По приглашению местных жителей ходил, крестил, отпевал. Это тоже вменили в вину. Ну и разговоры, видимо, какие-то велись, конечно, что тут все хуже становится жизнь. Вот колхозы организовали, туда загоняли как бы насильно. Вот он тоже был против, конечно, этих колхозов. А Милентий Федюнев, он в Кужбе жил. Это Усть-Куломский район. Ну, тоже, так как там церкви не было, он просто занимался кустарным промыслом. А в свободное время вот его тоже знали, что он иеромонах и может тоже крестить, отпевать, и тоже приглашали, конечно, местные жители. Ведь большинство батюшек, да и тех же новомучеников, это сельские батюшки. Вот. Они служили на сельских приходах по 20, по 30 лет на одном приходе. Вот. Они не отреклись от веры, они боролись, а никто из них не стал обновленцем. Они отвергали обновленчество. Их все в селе хорошо знали, они были частью, можно сказать, сельского социума, сельского быта. Понятно, что вот они вели вне храма обычные житейские разговоры, у них были обычные житейские проблемы. Как накормить семью, да какая погода, да как урожай будет. Они же с этого жили. Эти житейские проблемы могли стать антисоветской агитацией и пропагандой, если власти могли усмотреть любое. А когда начался большой террор, 37-38, там уже совсем даже говорить о каком-то законе смешно, потому что я читал дела осужденных священников. Тоненькие папочки, там, как правило, один протокол допроса, его спрашивают, он заполняет анкету, спрашивает: вы признаете свою вину в антисоветской агитации и пропаганде? Он отвечает: нет, не признаю. Я не занимался антисоветской агитацией и пропагандой. Все. И потом пишет обвинительное заключение: вину свою не признал, но изобличается показаниями свидетелей. Гремели выстрелы. Множество следователей сочиняли новые дела. И пострадавших от рук этих борцов за правое дело не перечесть. Мы расскажем только о некоторых. Тех, кого Русская Православная Церковь почитает
как новомучеников и исповедников российских. Что это за люди? Почему это так важно? Во-первых, это часть нашей истории, а историю надо знать. Это печальная часть нашей истории, не спорю, ничего в ней радостного нету. Но вообще, понимаете, стыдиться-то своей истории не надо, какая уж есть. Надо ее воспринимать с любовью, с болью. Вот эту часть, как трагедию надо воспринимать, а стыдиться не стоит. И мы должны воздать должное и память сохранить о очень важном сословии в истории России. Ведь духовенство, как бы мы ни относились к церкви, верующие мы, неверующие, но нельзя отрицать очевидного факта. Духовенство и церковь в истории России сыграли очень большую роль. Это многовековая история и российской государственности, и российской духовной жизни, и российских традиций, и быта. Вот этот слой, который играл большую роль в истории России, вот он был уничтожен. Но об этом надо сказать, это надо понять. Кроме того, это важно, я полагаю, что для истории современной Русской Православной Церкви. Ну, мы все стоим можно сказать, на плечах наших предков, сохраняя традиции, даже если этого не замечаем. И не думаем об этом, все равно мы вышли из прошлого. Мы вольно или невольно, но опираемся на прошлое, на наш опыт исторический, на наши знания о своих корнях, о предках. Ну, надо знать своих предков. 17 человек, которые пострадали за веру в Коми-крае, были прославлены в лике новомучеников и исповедников российских. Несколько из них проходили по резонансному делу священной дружины. Много рассказывалось про священную дружину. Она была в нашем городе. Арестовали сразу 13 человек. И главным среди них объявили вот епископа Вязниковского Германа Ряшенцева. Вроде бы он вокруг себя объединил контрреволюционную группу. Но тут никакой контрреволюционной группы, конечно, не было. Просто Герман Ряшенцев был авторитетный очень иерарх. И он много раз уже был арестован, прежде чем попасть в наш край. Его поселили в Кочпане. Там еще была действующая церковь, практически единственная, которая в нашем крае оставалась. То есть все были церкви разрушены в окрестностях, да и по всему Коми-краю. И вот к нему просто приходили и местные жители, и ссыльные, которым некуда было деться первоначально. Они просили у него, может, какую-то помощь он оказал. Он действительно оказывал многим эту помощь. Среди них была женщина расстрелянного священника Шаламова, Мария Шаламова. Она тоже занималась только сбором средств, вещей, ходила по окрестным селам, ее там знали, и собирала для тех же ссыльных, чтобы чем-то помочь им. Вот я считаю, что она тоже единственная женщина, которая хотела только единственное добро сделать, и вот тоже попала вот среди этих 13 человек. Они все были расстреляны. Сейчас уже среди них и Герман Ряшенцев канонизирован в лике святого. С ним же вот расстреляли нашего священника Стефана Ярмолина. Он сам был уроженец Часова, воевал в гражданскую на стороне красных, а потом захотел стать священником. Это уже в 20-е годы. И служил здесь, в Нижнеконецкой церкви Крестовоздвиженской. Когда церковь закрыли, пытался каким-то образом настроить людей, чтобы они помогли ему вновь открыть эту церковь. Писали вышестоящие инстанции, но ничего не помогло, но зато вот на него обратили тоже внимание, видимо. Ну и еще один у нас канонизирован в лике святых. Это местный житель, мирянин Павел Елькин. Интересная его тоже судьба.
что он даже первые годы советской власти вступил в партию, был на стороне советской власти, а потом все-таки пришел к выводу, что тут что-то не то творится, и стал защищать церковь, ходить, то есть в церковь Кочпанскую. У него жена была старостой церкви. Есть в Евангелии слова, которые Христос сказал своим ученикам: «Если меня гнали, будут гнать и вас». Гонения на последователей Иисуса Христа начались с первых дней христианства. В сознании римлян высшей ценностью было государство. Христианство же провозгласило высшим благом небесное царство. Христиане отказывались поклоняться языческим божествам, поэтому их считали безбожниками, а государство видело в христианах мятежников. Исповедники XX века, как и мученики первых времен, с радостью исповедовали свою веру и шли на страдания ради Христа. И на этот подвиг их вдохновляло воскресение Христово. В Усть-Илимском районе вот нашем тоже два святых. Это Павел Малиновский и Всеволод Потёминский. Павел Малиновский служил в Усть-Илиме, а в Семуково вот служил Всеволод Потёминский. А вот в селе Иб служил такой священник Шумков, Николай Шумков. Он был тоже из потомственного духовенства нашего края. Шумковы служили во многих населенных пунктах. А он сам был уроженец как раз Лутки, это около Часова. И его назначили как раз в 1935 году, когда в Ибе стало больше, как бы, раскол был такой, ну, обновленцы как бы заняли эту церковь, и обновленческие священники там служили. И надо было как-то поправить это положение, и вот назначили его. В скором времени все вот прихожане пошли на его сторону. То есть он сумел как-то убедить их. И вот после этого его и арестовали тоже, видимо, разговоры какие-то были. Ну и вот Усть-Куломский еще у нас район. Там тоже теперь два священника канонизированы. А в Усть-Куломский район – это такой район, куда ссылали почти со всей России. Иерархов, и священников, и просто мирян, может, даже. И они очень большое влияние на местное население оказали. Потому что местное население к ним очень прислушивалось. И вот они вот в обновленчество там почти ни одна церковь не перешла. Все были за патриарха Тихона вначале, ну и потом тоже за законную церковь. Вот там священник был Николай Доброумов. Стал служить тоже по Моздино, потом его назначили в Анеб. В Анебе он долгое время служил. Он там вел летопись, я эту летопись тоже просматривала, в нашем архиве сохранилась. И еще был там Иоанн Попов с Керчомьи. Вот он там служил. Он уже был старенький, ему за 70 лет было, вот я думаю, ну таких старых, немощных. Это даже вспоминал Герман Ряшенцев, когда его ссылали вот в Коми-край, он же там тоже в Очи был, еще где-то, в Керчоме, по-моему, тоже был. И он вспоминал, что там такой старенький вот священник нас принимал, в церкви служил. И вот тоже его расстреляли. С момента Октябрьской революции до 1937-го всего 20 лет. А сколько за это время произошло? Усть-Сысольск переименовали в Сыктывкар. Взорвали Стефановский собор и множество других храмов. Ефимию Кочеву, о котором мы рассказывали в начале программы, было 70 лет. Он уже вырастил 8 детей
и воспитывал внуков. Все это происходило на его глазах. Большую каменную церковь в Выльгарте, которую построили в 1847 году, хотели закрыть. В 1929 запретили звонить в колокола, а в 1937 колокола сбросили и сняли крест. В это время жители села попросили этого человека взять на себя обязанность старосты церкви. По тем делам, которые я, например, сумела все-таки просмотреть, некоторое время мне разрешали тоже заниматься в архиве ФСБ, не было никаких причин, чтобы такие жестокие меры к ним принимать. Разговоры какие-то были, конечно, недовольствовались люди. И то, что церкви закрывают, и налоги огромные надо платить было. Староста Ефимий Кочев, он очень церковь защищал. Просто так как у священника в церкви оставалось какое-то имущество, он закрыл церковь, и власти хотели открыть, посмотреть, что там есть, и вообще, может быть, закрыть церковь. Он даже подымал народ, ходил по дворам, говорил, что надо защитить церковь. Видимо, это, конечно, послужило тому, чтобы его арестовать. Там служила псаломщицей. Это бывшая монахиня Кылтовского монастыря Елизавета Ярыгина. Она тоже, когда разогнали всех монахинь Кылтовского монастыря, она одно время в Айкино обитала. Потом, видимо, там не сложилось что-то, переехала сюда поближе. И в Выльгарте ее взяли псаломщицей, потому что тогда многих уже арестовали и сослали. Она тоже защищала Но я дело, когда просматривала, там она просто отказалась вообще отвечать на все вопросы, какие ей там задавал следователь. Я посмотрела, что в каждом районе сейчас у нас по 2 святых. В Утерском районе у нас сейчас святой Григорий Бронников. Он был священником Сёлипской Богоявленской церкви. Это тоже мой родственник, это у бабушки родной брат. В 1936 году тоже церковь закрыли, его тоже выселили из дома. Кстати, несколько раз конфисковывали у него имущество. Это уже рассказывали внучки, которые с ним жили. И так тоже погиб. А в Вашгарте служил Михаил Ярогодский. Местные жители очень его любили. Он был авторитетный такой священник. И тоже арестовали, когда церковь закрыли. И тоже, кстати, их вместе даже расстреляли 31 августа 1937 года. А на Ижме тоже 2 священника пострадали. Это Палладий Попов и Иоанн Павловский. Иоанн Павловский служил в Галово, а Палладий Попов в селе Гам. И тоже обоих расстреляли. Село Усть-Нем. 250 километров от Сыктывкара. Ровно 100 лет назад было почти так же. Огромное небо, 2 белокаменных храма и божественная литургия, служил которую местный священник Дмитрий Спасский. Первый, кто принял мученический венец в годы Красного террора в 1918 году. Спустя 100 лет в храме, будто не прекращаясь на несколько десятилетий, продолжается литургия. Горят свечи и лампады, и верующие повторяют слова древних молитв. И становится ясно,
что никакие репрессии во все века не смогли погасить огонь народной веры и стремления к высшей правде.